Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор ведущая этого канала, я ведический астролог. И тема нашего с вами сегодняшнего видео — это прогноз на август 2025 года для восходящих близнецов. Мои дорогие друзья, если вы смотрите прогнозы на этом канале в первый раз, то я прошу вас обратить внимание на то, что я ведический астролог, и все прогнозы здесь публикую по ведической астрологии, а не по месяцу рождения. И для того, чтобы вы могли смотреть правильные прогнозы, чтобы он у вас работал, я вам рекомендую построить свой гороскоп в ведическом стиле и узнать свой восходящий знак. Как это сделать, я рассказывала в видеоинструкции, ссылка на которую у вас сейчас появится в правом верхнем углу. И ссылка на эту видеоинструкцию будет также в описании, в комментариях к этому видео. И в описании, в комментариях к этому видео будет ссылка на мой сайт, где можно записаться на курс по ведической астрологии, либо на личную консультацию. И если вы не знаете точно время своего рождения, то в таком случае вы можете построить свой гороскоп на то время, которое вам известно, посмотреть, в каком знаке зодиака у вас находилась Луна или Солнце в момент вашего рождения, и смотреть прогнозы в первую очередь для знака Луны, во вторую очередь для знака зодиака Солнца. Они тоже должны у вас неплохо работать. И теперь давайте говорить о тенденциях августа 2025 года для восходящих близнецов. Первое августовское событие: 9 августа будет полнолуние в вашем 8-м доме гороскопа. И 8-й дом гороскопа — это у нас дом неожиданностей, резких перемен, дом тайн, дом чужих денег. И полнолуние в 8-м доме гороскопа, оно трудно прогнозируемо на самом деле, потому что могут появиться какие-то ситуации, которых вы не ожидали. Допустим, какой-то неожиданный звонок, какая-то неожиданная новость, сообщение. Также в полнолуние в 8-м доме гороскопа могут происходить разрешения каких-то ситуаций, которых вы очень долго ждали, как же они завершатся. Это могут быть и старые-старые какие-то ситуации, и недавно сформированные, но которые вы не знали, как они решатся. В общем, какое-то может быть тоже разрешение. С 11 августа по 30 августа в вашем 2-м доме гороскопа выйдет в прямое движение Меркурий. И Меркурий в прямом движении — это период, когда у нас тоже разрешаются какие-то вопросы, которые могли застопориться в период ретроградности Меркурия. И это в первую очередь вопросы, связанные с деньгами, конечно же, потому что Меркурий во 2-м доме денег, в доме ресурсов. Во-первых, вопросы, связанные с деньгами. Во-вторых, вопросы, связанные с местом жительства, с переездами, может быть. У кого-то из близнецов вопросы, связанные с покупкой, продажей недвижимости либо транспорта, но больше даже с продажей недвижимости либо транспорта. Также это могут быть вопросы повышения уровня оплаты труда, выплаты вам каких-то премий, пособий, пенсий, страховок, получения наследства и так далее. С 16 августа по 16 сентября Солнце будет идти по вашему 3-му дому гороскопа. Солнце будет идти по своему собственному знаку зодиака, по своему собственному дому в вашем случае. И это хорошо, оно как бы укрепляет 3-й дом гороскопа. 3-й дом — это дом документов, дом хобби, дом коротких поездок, дом братьев и сестер, дом друзей. Солнце проясняет в транзите по 3-му дому гороскопа вопросы, связанные с документами, с дружбой, с какими-то, может быть, бизнесами, у кого есть бизнес, с какими-то отношениями с друзьями, братьями, сестрами, с соседями, с какими-то командировками и так далее. И Солнце будет еще в 3-м доме гороскопа соединяться с Кету, но точное соединение будет в начале сентября, ближе к концу транзита. Вот тогда нужно быть внимательнее к телефонам, к своим документам, особенно когда вы подписываете, чтобы там не было какой-то ошибки, чтобы там все было четко, точно и так далее. С 20 августа по 14 сентября по вашему 2-му дому гороскопа будет идти уже Венера. 2-й дом — это дом денег, и Венера — планета денег. Для Венеры прекрасный транзит по 2-му дому гороскопа. Во-первых, конечно, Венера по 2-му дому гороскопа указывает на то, что вы можете получать доход от какого-то творчества, от каких-то мероприятий. У кого есть дети, может быть, от детей, от учебы, получения доходов из-за границы, тут тоже может быть, или из другого города. Но помимо этого, этот транзит может давать такое желание заниматься вокалом, может быть, желание заниматься украшением лица, то есть, допустим, очки покупать, выбирать, может быть, у кого-то брекеты ставить, брекет-систему. И транзит Солнца, и транзит Венеры по 2-му дому гороскопа, он еще дает такое, знаете,
отъедаться. Вот у кого-то может быть такой реальный период, допустим, к маме приехали, к бабушке приехали, вас откармливают, вас хорошо кормят, или вы на отдыхе где-то. То есть за счет этого транзита, как и транзита Солнца часто по второму дому гороскопа, у нас появляются дополнительные силы, появляются дополнительные ресурсы. То есть это в целом и период, когда мы можем больше заработать, но и период, когда мы можем восстановить свои силы. 23 августа будет новолуние в вашем третьем доме гороскопа, доме документов. Вот у вас деньги, документы, самые главные такие точки на август, по транзиту августа. Новолуние в третьем доме гороскопа может означать поездку короткую, но это может быть поездка, допустим, в другой город на один день, в другую страну на день-два. Или же просто короткая поездка, вот встреча с друзьями, встреча с братьями и сестрами, получение какого-то документа, начало нового хобби, какое-то знакомство судьбоносное, у кого-то регистрация в социальной сети, и у кого-то может быть еще открытие бизнеса. И с 30 августа по 15 сентября управитель всего вашего гороскопа Меркурий пойдет по третьему дому гороскопа. Меркурий, как управитель всего гороскопа, показывает, куда мы направлены. И помимо того, что куда мы направлены, в целом третий дом — это дом общения, дом документов, дом коротких поездок, друзей, братьев и сестер. И Меркурий тоже планета коммуникации, информации. И вот когда накладывается транзит Меркурия на третий дом гороскопа, это еще и управитель всего гороскопа, это обычно такая суета-сует, очень много общения, очень много обсуждений каких-то, очень много знакомств, коротких поездок, документов оформления, то есть бюрократическая такая еще тоже тема. Поэтому у вас с 30 августа по середину сентября, получается, будет очень-очень большое количество акцентов на документы, на дружбу, на соцсети, на бизнес у кого-то, на хобби и так далее. И помимо этого еще есть тенденция на поездку такую длительную, либо переезд, может быть. У кого-то из близнецов тоже, опять же, есть тенденция на то, чтобы продавать, например, машину, продавать транспорт. Мама может помогать вам в оформлении документов, мама может помогать вам с организацией каких-то поездок и так далее. Вот так, мои дорогие друзья, такой у нас с вами был прогноз на август 2025 года для восходящих близнецов. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев и обратной связи. Но если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписываться. И до новых встреч. Пока-пока!